Так, панство, у нас сегодня на обзоре Toyota Camry. Значит, э, двигаемся. Заехала машинка, показатели до, как бы развал, схождение, этот кастер. Ну, схождение, сбыта, понятно, то мы это регулируем. Вот кастер и развал показываю зелененькой. И тут кастер развал зелененький. Но, если вы обратите внимание, значит, у нас получается... Давайте, вот у вот, тебя сторона, правая сторона, минус 14. Получается, вверх заваленный, трошка влево. Тут плюс 2. Вверх заваленный, трошка влево. По развалу. Получается, у нас колеса, колеса завалены в одну сторону, и правая, и левая. И, соответственно, будет создаваться какой-то увод в левую сторону. Хотя, показываю все в допусках, в зеленых. И тут как бы 16 минут, все хорошо. Но, тем не менее, какой-то эффект на автомобиля будет. Дальше. Смотрим по кастеру. По кастеру тут у нас 226, а тут 255. Значит, разница 31 минута. И опять же смотрим, у нас правое колесо впереди, обгоняли левое. То есть, опять же, будет создаваться эффект увода автомобиля влево. Дивимся, у нас кастер тянет влево, хотя и в допусках, и в зеленых, но все равно будет создаваться небольшой эффект увода. И развал смотрит в одну сторону, тоже влево. Вот. Скажем, если так взять, добавить практически 47 минут в одну сторону у нас смотрят практически градус. нация это как бы уже много. Поэтому было принято решение да, развал трошки поправить, сделать его в минусовую и трохи больше, чем э, правое колесо. Соответственно, сделал минус 26, тут минус 16. Ну, оно как бы наклонено и, воды, и право, и лево и внутрь. Но из-за того, что это чуть-чуть сильнее наклонено, будет создаваться незначный эффект увода автомобиля вправо. И в свою очередь, он должен компенсировать вот автомобиля влево по кастеру. Вот у нас же что по кастеру. Вот как-то так. По схождению 0. Минус 1, минус 1, минутка. В общем, 0. Как-то так.